Здравствуйте! Сегодня будем менять модуль на Alcatel 6012 Idol Mini. Alcatel модуль приобрел. Модуль здесь вообще меняется просто. Модуль вон уже вклеенный, новый. Уже в рамку только нету плат. Так что здесь только просто собрать. Вот старый, снятый, снять еще вот эту плату. Ну, это такая же проблема. Можно нагреть. Можно попробовать так снять. На скотче, даже не на скотче, а просто на герметике. Аккуратненько берем. Просто приклеим с антенным проводом. Здесь он тоже уже намазан заводскими. И сюда его берем, приклеиваем. Сейчас проверим сразу. Пока датчик никто не заправлять. Совершенно. Аккумулятор. Сейчас проверим, загрузится. Ну, вот все работает. В принципе, я беру в этой конторе. Видите, не первый год, так что здесь обычно никогда такого ничего не было. Какими-нибудь запчастями проблем не возникало. Теперь можно собирать полностью. Вот, ставим рейс. Надо его сразу прикрепить, чтобы было удобно. Номер 2. Животноводческий комплекс. Прям Приготовься. в принципе, ничего такого сложного нет. Галь. Пошли. Есть все-таки у председателя раз.
Вот, все шлейфы прикрепили. Кнопочки поставили. Нижний шлейф прикрепили. Разведи аппарат, дай мне пленку. Зачем? На всякий случай. Антенный провод. Направили. Теперь опускаем аккумулятор. Это все? Все. Хорошо. Здравствуйте, здравствуйте. Разрешите нам пригласить вас на чашечку чая? С удовольствием, но не спешим. Свою работу вы уже сделали. Я думаю, будет невежливо ехать просто так. Ну, хорошо. Вы поезжаете вперед, а мы за вами. Так, лучше я за вами. А он поедет впереди. Он? Угу. Буду показывать дорогу. Нижнюю крышку. Засунули. Не просим, не во что. Проходите, пожалуйста. Располагайтесь, будьте как дома. Ты? Да. А что ты тут делаешь? Я от сатирического отдела снимаю, как гибнет урожай в этом хозяйстве. А я готовлю материалы председателя этого передового хозяйства. Это винтики. Это нам не пригодилось. Ясно. Он мне помогает. Очень круто. Садитесь, коллеги. Лена, нам пора. Лена. Ну куда я с тобой не поеду? Отдай пленки. Ну, в таком случае я сам отвезу их на телевидение. Отдай немедленно пленки. Вот ставим винтики. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Здесь черненький, 8 маленький. Прикрутили крышку. Раз, два, три. И черненький здесь маленький. Аккумулятор надеваленько. И здесь два еще клада. Кнопки, шлейфы два. Датчик на месте, кнопочки приклеены, все приклеено. Провод заправили и ставим крышку. Включаем. Проверяем. Вообще телефон шустрый очень. Вообще у него, конечно, собран он в солянке, а этот Alcatel. Модуль с одного, с Samsung вроде там, они или с Lenovo модуль. Процессор самсунговский, там еще, в общем, наворочено всего. Работает он, конечно, очень хорошо. Телефон нравится. У меня жена пользуется им. Вообще отличный телефон насчет этого.
Только что размерчик теперь все большие.